5 августа в бразильском Рио-де-Жанейро стартует 31-летние олимпийские игры. Наша олимпийская сборная поедет в Бразилию в составе 205 спортсменов. Уже известно, что в олимпийской деревне украинцы будут жить вместе с командами Беларуси и Армении. Ну а вот давайте эту тему более детальнее попробуем э, выяснить с Точки зору представництва у українській команді, котрі будуть мешкати разом із білорусами та вірменами, а саме луганський наш слід Луганщини у Луганське представництво безпосередньо в нашій команді. У нас зараз з нами у студії Олег Клеменчуков, директор Луганської обласної школи вищої спортивної майстерності. Здрастуйте дня. доброго дня? Ну скажімо так, знаємо, що цього року ну такого знаєте, от здавалося б, резонансу на набули одразу декілька повідомлень про путівки на олімпіаду для спортсменів вихідців з Луганщини. І все ж таки, яким буде представництво вже. Ми можемо говорити впевнено і чітко і знаємо, скільки луганських спортсменів поїдуть захищати прапор України на спортивному ротоборстві у Бразилії. Ну, все-таки хотілося б відмітити, що уверена і все-таки спорт, і уверена і точно ітогову цифру мабуть, ніхто не може сказати. Але з Порядка 200 спортсменов Украины, которые поедут в Рио, наших земляков, Луганчан, будет порядка 12 человек. Возможно, будут какие-то изменения, ну, плюс-минус один человек, это может, такое тоже может случиться. Все-таки спорт, травмы, кто-то может выбывать, и запасные ребята могут занять место тех, кто сегодня считается претендентом на участие в Рио. Ну, цифра очень неплохая на самом деле. Это хороший высокий показатель. Он отлич, отличается в сторону увеличения от предыдущих двух Олимпиад. В 2008 у нас было 8 представителей. В 2012 у нас было 11 представителей. И одна медаль, кстати, бронзовая Елизавета Брызгина в эстафете 4 по 100 завоевала. Ну, на сегодняшний день мы имеем 12 представителей, что, наверное, в два раза больше от прогнозов спортивных экспертов на начало этого года. 12 представителей в каких видах спорта? Это базовые виды спорта для Луганской области. В легкой атлетике у нас три лицензии, в тяжелой атлетике две лицензии, в прыжках в воду три лицензии. Было две, но сейчас вот как, как раз тот случай, когда мы получили дополнительную лицензию. Спортивная гимнастика, 2 лицензии и велоспорт, две лицензии. Одна велотрек, одна велоспорт-шоссе. Давайте пройдемося трішечки по персоналіях. Чи будуть, скажімо так, старожили Олімпіад Луганщини брати участь безпосередньо у Ріо де-Жанейро? Йдеться, ну, звичайно ж, і про, і про Лізу Бризгіну, mm -hmm. і про інших видатних наших спортсменів, котрі брали участь у минулій Олімпіаді. Вот как раз правильно вы сказали, хороший, очень хороший вопрос. Лиза Брызгина будет участвовать в этой Олимпиаде, она выполнила нормати, олимпийский норматив, с чем мы и поздравляем, это будет очень интересно. А в остальном, в основном это ребята новые. Это новое поколение ребят, которые на сегодняшний день все эти четыре года росли, росли боролись... Вы даже у стр ⁇ у воду была бу, доминанта луганского спорта. Значит, на прошлой Олимпиаде в прыжках в воду у нас выступала письменская Анна. На сегодняшний день, к сожалению, она не получила, не получила лицензию. Но будут представлять очень хорошие перспективные ребята, такие как Недобега Анастасия, четвертое место на чемпионате мира в 2015 году завоевала. Горшковозова Александр, второе место на чемпионате мира. Вот. И Красношлык Анна, победительница юношеской Олимпиады. 2014-го года, вот ці три ліцензії, три трі чоловіка в персоналі. Але от давайте ці персоналі і ці види спорту все ж таки будемо накладати на ситуацію, яка склалася тут на Луганщині, тому що ну направду, усі ці спортсмени, ми так з гордістю говоримо, що вони луганські з гордістю говоримо, що вони представляють Луганщину, але готувалися вони до цієї олімпіади і. шлифовывала свою майстерність до вырешального для багатьох спортсменов у житті змагання не на Луганщині. Да, к сожалению, так вышло, что в жаркие месяцы 2014 года основное количество ребят было вынуждено покинуть город Луганск. Вообще из 12 человек, что вы понимали, телезрители, 8 человек имеют луганскую прописку. Вот. Это переселенцы, ну, взяли. по сути, это переселенцы. Даже некоторые из них по два года не были дом, ну, получается, два года не были дома, потому что все время находятся на сборах. Вот, то есть тренеры такие, как Токмачева Тамара Владимировна, Бурячек Александр Васильевич, Горин Александр Николаевич забрали этих ребят на базы, на олимпийские базы, и вот по сути два года они находятся на Территории Киевской области, города Киева, Львовской области, во Львове, там велотрек у нас находится, базин Сергей Николаевич, кстати, тренер. И продолжают свои тренировки на этих базах. Вот это то поколение, которое два года не было дома, тренировалось на выездных базах. И сейчас, благодаря напору не только спортсменов, но и тренеров, вот, и в принципе всех, кто участвует в этом процессе, можно сказать, и спортивных чиновников в том числе, вот, мы имеем такой неплохой показатель. Ну, хорошим, прямо скажем. Ну, такой, начи войны не было, если так промежками между Олимпиадами брать. А, на не было, а учили. цікавий да. момент, а что было бы, как як, бы и а, войны не было, адже бы динамика разбутку была бы хоть інша, как вы думаете, как что я вам хочу сказать, что в современном спорте вообще современный спорт это очень высокозатратная не только в калориях, но и в финансах мероприятия. поэтому а, такие вещи, которые да, мы можем часто услышать на вось на характер, а вось повезет, это может быть на том уровне, когда собрались столько Лучшие. На уровне новичок это не работает. Вот. Если бы не было, наверное, такой скоординированной работы всех звеньев одной цепи, чиновников, тренеров, спортсменов, если бы не было взаимопонимания, ну, ну скорее всего, мы бы потеряли бы этих спортсменов. Они бы поуходили в другие областя. Они а бы ушли. Бы и Украины. Некоторые, кстати, некоторые ребята, ну, я не считаю, что обязательно по военным причинам покинули территорию Украины. Да. Некоторые пятиборцы уехали в Казахстан, есть прыжки в воду, которые один человек уехал в Россию. Вот. Но это скорее, наверное, все-таки, можно с радостью сказать, да, это тяжелая потеря, но это не так распространено, это более, больше единичные случаи. Вот. Поэтому ну, мы бы просто потеряли бы людей, мы бы их в другие области, и другие чиновники, функционеры бы отчитывались как за свою работу. Хотя, по сути, если разобраться, Луганщина десятилетиями вкладывала не, не то, что в этих ребят, в вид спорта. Вид спорта. Строїла об'єкти, платила зарплату тренерам. Ви, ви е, делали сорінування, виїжджали на учебно-тренувальні збори. І таке взять і просто віддати. Це було б ну неправильно. пане Олеже, це знаєте, було і заголо. Давайте про майбутнє про а, перспективи. Все ж таки а, є ну то є гроші, є гроші, що роблять спорт. Це величезна індустрія спорту і Олімпіада, як свято цієї індустрії, раз на чотири роки завжди усім виглядає як свято, але ж титанічне. Праця, вона залаштунками. Все ж таки, чи вистачає ось цим спортсменам, нашим луганчанам, ну будемо говорити не модними словами, фінансування а ну грошей? Я вас понял. Ну, видите ли я. могу отвечать за ту, ту сферу деятельности, в которой я работаю. Я чиновник, директор областной школы. Мы финансируемся за счет областного бюджета. Так вот, если брать деньги областного бюджета в сравнении с такими же суммами, которые выделяются в целом по Украине, то наша, наш показатель выше порядка 20% на содержание одного спортсмена. Ну, есть такой показатель. Вот. Ну, это, по-моему, очень неплохо. То, что, конечно, спорт затратная, затратная вообще вид деятельности, но то, что идет по нормативам, есть же специальные нормативы, которые рассчитываются на спортсменов. Областной бюджет с ними справляется. И с задачами, которые стоят перед спортсменами, а задача попасть в, в, в сборную команду Украины, она также выполняется. Далее, когда человек попал в сборную команду, им уже занимаются на государственном уровне. То есть это Министерство, это все Украинские федерации, это меценаты. Ну, в основном меценаты, потому что спонсорство в спорте скорее это такое, меценатство. Вот дальше уже занимаются немножко другие люди. Ну, я хочу вам еще сказать вот такой пример у нас в школе 160 спортсменов из них 67 находятся в сборных командах украины то есть ну, для, для сравнения это отмечено министерством это очень очень неплохая пропорция то есть мы можем качественно использовать деньги, то есть материальный ресурс для того, чтобы поддерживать наших ребят, которые сейчас здесь тренируются, и дальше их передавать в сборные команды Украины. Конвертуется она ставление меценате в Налоганьше не до спорта меценате, нет? Ну, я не могу вам сказать, что чем отличается Луганщина, допустим, от других регионов. Вообще, тема спонсор, спон... ну, то есть, допустим, меценат – это человек, который тратит деньги без, без обратной связи, без каких-то там привилегий для бизнеса и так далее. Да? Спонс, спонсор, трам, спонсорство, если ты вкладываешь в спорт и имеешь какие-то там привилегии, либо это налоги, либо еще что-то. Я хочу сказать, что, конечно же, у нас в основном меценаты. Спонсоров, к сожалению, не так много. Но <clears> hm <throat> На эту проблему там не стоит смотреть с одной стороны, да, вот люди не хотят помогать спорту и не знают. Я считаю, что здесь нужно, чтобы и тренеры, есть такой, ну, допустим, я внутри школы часто использую понятие советский тренер, да, то есть это Разум человек... Су часто просто обмали, а пана ну, вот знаем уже вот такие скандалы с, допингом, продам российская сборная с легкой атлетикой, ну, уже, кажется, не поедет точно на Олимпиаду У ріо дежанейро сам вже да. без безапелятивно. Так а що із допінгом у луганських спортсменів? І як взагалі тема ця допінгу зможе вплинути на результат? Чого нам чекати наших від наших чистих спортсменів? Я вам хочу сказать, что тема допинга это, наверное, тема, посвящ... можно посвятить этому отдельную передачу, наверное, даже не, не одну. Тема очень деликатная, очень сложная. В одном вопросе, наверное, раскрыть будет сложно. Ну, уходя, скажем так, если позволяет эфирное время, уходя немножко в историю, скажу, что раньше до раньше препараты, травы, зелья были не запрещены. Даже истори, историки утверждают, что даже в древней Греции использ... использовались снадобье для того, чтобы улучшить свой спорт результат Но це вже дуже в историю наших спортсменов за не наши спортсмены значит наши спортсмены сурово придерживаются антидопинговых правил вплоть до того что зубная боль растяжение вывихи головная боль лечится без использования обезболивающих препаратов потому что ну, как некоторые знают более 10 тысяч Препаратов сейчас отнесены к допингу. И последний вот, мельдониевый скандал, да, наверное, который сейчас у всех на слуху. Ну, мельдоний, собственно, стал запрещен с 2016 -го года, до этого его активно использовали и вообще в медицине. И спортсмен он был разрешенным препаратом. У нас это аналог мелдронат, многие спортсмены его знают. Вот. Но с этого года он считается запрещенным препаратом. Поэтому даже по сути от простых таких, ну, Не називають он, он не дає сил, Ну ну скажем так, настолько зараз урівняли правила спортсмен, якщо ти атлет, якщо ти ти дожен бути максимально чистий і показувати високий спортивний результат тільки на своїх природних качествах. Сподіваємося, так і буде і про результат дуже коротко. Ну скільки медалів буде? Скільки привезуть? Давайте щоб не наврочити, постукаємо столи в нас дерев'яні, але ну дійсно прогноз фаховий. какие Шан? вы... шансы а, давайте так не я я бы не хотел озв... озвучивать количество медалей потому что это спорт опять таки это очень непредсказуемо я хочу чтобы все телезрители все любители спорта собрались с 5 по 21 августа возле экранов телевизора возле мониторов компьютеров а, возможно кому-то даже повезет и кто-то поедет в эту экзотическую страну бразилия в рио-де-жанейро вот и дружно поболели за наш наших ребят олимпийцев. Поверьте, им это очень нужно и такая помощь будет очень кстати. Дякуємо. Дуже доречна була ця бесіда на тлі Ну, знаєте, дійсно таких буремних новин звідусіль і на Луганщині вибори, і вбивство у Києві резонансне журналістське, і багато інших питань і комунальних і економічних. Але бодай щось має радувати. Дякуємо Олегу Клименчукову, що він завітав до нашої студії. так змогу так побесідувати.